Они сидели в ресторане «69-я параллель», построенном в форме чума. На стенах и колоннах оленьи рога, столы из золотистой лиственницы. На бумажных салфетках отпечатана своеобразная карта Таймырского полуострова со всеми его реками, озерами, городами и поселками. Норильский аэропорт неоднократно закрывался из-за сильнейшего гололеда, а когда Смолин прилетал и звонил Лене, она, занятая в школе, не могла прийти. У нее было много часов, к тому же классное руководство. В тот день, когда встреча все-таки состоялась, падал мокрый снег. В такую погоду по улицам не походишь. Оба быстро продрогли, и Смолин предложил зайти в ресторан, который уже давно привлекал его своим необычным оформлением. Заказали оленину. Сидя друг против друга, вяло ели, и как два малознакомых человека поддерживали не очень-то обязательный разговор. Это становилось невыносимо, и Смолин резко отодвинул тарелку. «Лена, вы мне нужны, я без вас больше не могу». Она словно ждала, что в нем это прорвется, и сидела напряженная. Медленно отложила вилку и нож, подняла на Смолина спокойные, строгие глаза. «Почему же в таком случае вы не позвонили мне тогда?» «Потому что я не верил ни себе, ни вам. Мне казалось, что вы вряд ли сумеете уйти от себя, той, прежней, и со временем пожалеете о сделанном. Но я ждал, я терпеливо ждал. А вот я тогда не могла больше ждать», — быстро проговорила Лена. «Понимаю, я причинил вам много горя, но я не знал, что все так обернется. Разве я мог предположить, что вы будете не одна, с ребенком, вам придется думать и о нем? Ведь это наш сын, Лена, правда?» «Нет, это мой сын, только мой, и никто на него не имеет прав. Я достаточно самостоятельна, чтобы вырастить его без чьей-либо помощи. Я не сомневаюсь в этом, но он все-таки еще и мой. Я даже не знаю, как вас благодарить за то, что он есть, ведь в подобной ситуации могло произойти и другое. Почему вы утаили, что у нас будет ребенок?» «Зачем бы я сказала вам об этом? Чтобы жалостью и состраданием удерживать возле себя?» «Почему жалостью? Почему состраданием? Я люблю вас и никогда не переставал любить. Да, и все, что вы сделали потом, Лена, для меня не имеет никакого значения. Я один во всем виноват. Я. Мне надо было бороться за вас, а я... Представляю, сколько вам пришлось выслушать упреков, оскорблений и разных советов, умудренных в житейских делах кумушек, что если уж, мол, так случилось, так это величайшее счастье, когда находится человек, готовый взять к себе и тебя, и твоего ребенка. Да, такой человек нашелся, а я действительно была в затруднительном положении. Не скажу, что в отчаянном, просто растерялась, поверила, что этот человек меня любит. И кто знает, не обернется ли его доброта ко мне и моему ребенку ответной любовью, ведь так бывает. Думаю, что бывает. Но в этом случае не произошло». Она замолчала, как бы раздумывая, говорить ли дальше. Смолин ждал. Не произошло, потому что ему была нужна не я, не мой ребенок, а та перспектива, которая открывалась перед ним. Ведь институт выгодных браков, как это ни поразительно, все еще существует и теперь, в 20 веке. «Да, я об этом знаю», — кивнул Смолин, «и я смутно догадывался о намерениях этого человека, но не допускал мысли, чтобы вы согласились выйти за него замуж». «Я согласилась, но я скоро почувствовала, зачем Альберту Кирилловичу нужна была эта женитьба. Как только поближе узнала его и все то семейство, в которое вошла.
Я не представляла, что существуют такие люди, которые видят жизнь только как лестницу, по которой надо вскарабкиваться все выше и выше. Они холодными щучьими глазами оглядывают все окружающее и способны перегородить жизнь любыми браконьерскими снастями. Мать Альберта Кирилловича, ничего из себя не представляющая, возомнила себя человеком особой породы, а потому она и ее дети должны иметь все: квартиры в лучших домах, лучшие должности, лучшие знакомства. И Альберт Кириллович рабски подчинялся ее указаниям. Когда я открылась ему, что у меня будет ребенок, то увидела, как он болезненно это воспринял, был оскорблен в своих чувствах и вряд ли бы еще стал встречаться со мной. Но его мамочка сразу поняла, для них это единственный шанс, иначе добыча уплывет. И уже на следующий день ее послушный сынок был у меня, оправдывался, уверял, что не изменил своего намерения, что его чувства ко мне все те же. Так день за днем. И я сдалась. А когда стало очевидным, что я не собираюсь содействовать его карьере, что я и словом не обмолвлюсь об этом с отцом, старуха полностью раскрылась. Она кричала: «Вы только поглядите, что она из себя корчит! Мой сын избавил ее от позора, и она должна бы ноги мыть моему сыну за то, что он взял ее с таким приданным». И я тут же ушла от них. Смолин непроизвольно потянулся к ее руке и пожал. «Лена, прости, что я был с тобой жесток. Прости, если можешь». Ничего не ответив, она медленно убрала руку. Ресторан наполнялся посетителями. Порывистый ветер и мокрый снег тоже загнали их в помещение. Весело переговариваясь, занимали соседние столики, торопили официантов. После того объяснения, которое произошло у Смолина с Леной, ни ему, ни ей не стало легче. Они ни на йоту не приблизились друг к другу и не знали, произойдет ли это. «Странное дело», — задумчиво заговорил Смолин. «Я не могу похвастаться, что однолюб, что терпеливо искал человека, с которым, как поется в песне, дальний путь на долгие года. Были у меня женщины, был я даже женат. Но после того, как я встретил вас, во мне многое переменилось. Я как бы набрал высоту, которую боюсь и не хочу потерять. Ведь она, эта высота, есть во всем: в работе, в способности мыслить и в любви. Одним удается встретить необходимого человека сразу, другие ищут долго, и позади них длинный след неудач, разочарований. Третьим вообще не удается, и тогда жизнь мрачна. Митя, я все понимаю и готова бы исправить, да только вряд ли что получится», — грустно улыбнулась Лена. «Ведь то, что произошло тем летом у реки, я могу назвать лишь одним словом — чудо. Чудом было то, что вы поселились там. Чудом было то, что я приехала туда. Чудом была грозовая ночь, когда я осталась у реки одна, и меня потянуло в ту сторону, где догорал ваш костер. Наверное, всякий раз, когда между мужчиной и женщиной происходит такое, все окружающее становится особенным и врезается в память на всю жизнь. Разве может это повториться? Никогда. И правильно говорят, что не надо возвращаться в те места, где когда-то был счастлив. Я однажды попробовала и узнала, что такое отчаяние. Лена, мне известно, что вы еще раз были у Таисии Даниловны. Да, была. Мне казалось, что стоит очутиться там, и все переменится. Кошмар одиночества, окружающий меня, рассеется, и я найду там вас, тебя. Не нашла. Я приезжал туда позднее и тоже искал тебя, ждал. Молча глядели они друг на друга.
как бы разделенные выжженным пространством, через которое нельзя пройти. Официантка принесла им черный кофе и удивилась, что жаркое еще не съедено. «Я поторопилась?» «Ничего, поставьте», — сказала Лена, и, как бы стряхнув с себя груз тяжелых мыслей, заговорила совсем иным тоном. «Ну, а как живет Таисия Даниловна? Расскажите». Видно было, что ей приятно назвать это имя. «Живет. Никаких оказий с ней больше не приключалось. Иногда прихварывает, но в колхозе еще работает и на сенокос ходит. А ее сестра не оставила привычку тыкать пальцем собеседника в грудь? Все та же, правда, у нее в биографии намечается крутой поворот. Что за поворот? Помните старика по прозвищу Камрад, который ходил по деревне с клюкой? Он собирался умереть. Жив! Смерть не знает, как к нему подступиться. И, видно, разозлившись, для начала прибрала его жену. Теперь Камрад холост, сидит сиднем, ноги совсем отказали, а надо себя обслуживать. И он, все обдумав, взвесив, послал сватов к Федосе Даниловне. Хотел будто бы к младшей, к Таисии Даниловне, да вспомнил, что она кое-кому отказала, все еще помнит своего Коленьку и не решился. Все в деревне потешаются, хохочут, и сама Федосия Даниловна бранится, отплевывается. Зачем, мол, мне этот пьянчушка, да еще и паралитик? Однако вроде бы уже и склоняется. Первая причина – жалко старика. Ни баню истопить он не может, ни еду себе приготовить. А вторая уж очень опротивила затянувшееся не в меру девичество. Лена весело рассмеялась. Хочется предстать перед очами Бога не бабылкой, а мужней женой. А как Черныш? Про него я не спросила. Вот с Чернышом не все благополучно, Лена. Покалечен наш Черныш, сильно покалечен. На одну ногу вообще не будет ступать. А что с ним? Да так, было одно дело. И Смолин невольно прикоснулся к надбровью. Лена только сейчас заметила шрам. И вас тоже. Пустяк, немного. Вы должны мне все об этом рассказать, встревожилась Лена. Не теперь, потом как-нибудь. Не в последний же раз видимся. А я вот, Лена, вернулся в те места, где был счастлив, и не жалею. Брожу по берегам, и все мне там напоминает вас. Наверное, я и сам себе боюсь в этом признаться, но глубоко жива во мне вера, что однажды, сумеречным вечером, вы придете к моему погасшему очагу и раздуете его. В интонации его дрогнувшего голоса вдруг прозвучала такая искренность, щемящая душу, что обоим стало не по себе. Смолин смутился и стал разыскивать по карманам сигареты, а Лена наклонила голову и быстро провела ладонью возле глаз, отгоняя слезы. Спросила чуть слышно: «Вы и нынче жили там?» «Да, теперь каждое лето». «Чем же вы занимаетесь, кроме рыбалки?» Она постаралась улыбнуться. «Все так же подкармливаете мальков? А лягушка Фрося по-прежнему посещает ваш холодильник? А мышка Маня прогрызает рюкзаки?» С мальками нынче было много возни. Лето сухое, без дождей, озерца быстро высыхали, и мелкая рыбешка задыхалась. Пришлось перенести много ведер воды в реку. А вот лягушки меня позабыли, да и мышки тоже. Зато поблизости жил утенок, бурый нос, которого я вместе с деревенскими детишками охранял от коршуна. И он подрос, улетел. Лена все глядела на него с улыбкой. «Хотите знать, о чем больше всего любит слушать мой сын?» «Наверное, про конька-горбунка, бабу-ягу и прочих сказочных персонажей. Это само собой, но больше всего про зайца-простака, оставшегося весной на острове, про маленьких трясогузок
еще не научившихся летать, он часто просит: «Мама, когда же мы поедем спасать ракушек от жадных ворон?» Вот видите, в нем не только ваши гены, но и мои. Его тянет к себе река. Приезжайте, Лена. Моя палатка всегда к вашим услугам. Мальчик должен увидеть реку, полюбить ее. Мне кажется, тот, кто не любит реку, не может быть добрым и к людям. Вы в своей привязанности не переменились. Да, в этой любви мне повезло сразу, с первого взгляда. И Смолин протянул Лене пробковый поплавок-самоделку на гусином пере, а с ним леску и крючок с грузом. «Это мой подарок Коле. Можете ему передать? Пусть он наполнит ванну водой и закинет. На счастье. Если долго-долго, не мигая, глядеть на поплавок, то вокруг него заходят красноперые сорожки, колючие ерши, полосатые окуни, а рядом появятся лилии, кувшинки, лопухи, словом, вся река. В детстве, когда я тосковал по лету, и зима казалась мне нескончаемой, это было моей любимой игрой. Я обязательно передам Коле. Спасибо. Лена, приезжайте, а? Мне сейчас трудно что-либо обещать. Вспомните, как мы шли с вами лесной просекой, и Черныш весело бежал с нами, а потом я резко повернул в одну сторону, вы в другую, и... Коля всегда со мной, быстро проговорила Лена, и ему незачем оглядываться, разрываться на части. Придет время и оглянется, но дело не только в нем, но и в нас. Мы должны вернуться к той точке, от которой начали расходиться. Ведь мы-то уже оглянулись и видим друг друга. Они вышли на улицу и попрощались. Лена торопилась за сыном в детский сад. Смолину пора было в аэропорт. Скоро он снова был в воздухе. Могучий самолет, набрав высоту, повис в воздухе на широко распластанных крыльях, а под ним медленно поплыла земля, огромная земля, подставляя для обозрения свои горы, равнины, леса, реки. Ветры Арктики наступали на материк, и кое-где уже белел снег. Смолин сидел за штурвалом и думал. Ему тоже надо было о многом подумать, и старые истины, затверженные истины, которые он хорошо знал, не вникая в них глубоко, вдруг обрели для него ясный, свежий, будто только что открытый им смысл. Нельзя любить всю землю, если не любишь, не оберегаешь то небольшое пространство, доступное для твоих глаз, для твоих рук. Те деревья, травинки и животворные ручейки. Нельзя любить всех людей, если не любишь, не заботишься о тех, кто рядом с тобой, будь то жена, ребенок или друг. Любовь всегда конкретна, и отныне ему было кого любить, было о чем заботиться. Сейчас осень. Поля, луга и леса надолго укроются пухлыми снегами. Но придет пора половодий, зелени, птиц, и поднимется со дна разыгравшейся реки его песчаная коса, как поднималась и 10, и 100 лет назад. И он, разбив свой лагерь, уже не будет прибегать к хитрым уловкам, уходить в черноту ночи и ждать, когда придут и раздуют его потухающий костер. Он сам будет поддерживать в нем жаркий огонь, чтобы каждый, кому захочется к теплу, к кружке горячего чая, к человеческой доброте, пришел на его радостный свет.